Парни, всем привет! Вы находитесь на канале Не в сервисе. Как многие из вас знают, меня зовут Денис. И сегодня я нахожусь в нашем магазине запчастей для автомобилей марки Suzuki ZAP. И сегодня я бы хотел с вами поговорить о следующей проблеме, с которой вы можете столкнуться в вашем автомобиле. Скажем это так. Значит, давайте сначала поговорим об автомобиле Suzuki Grand Vitara модельного года или модельного ряда с 2005 по 2000, нет, вру, с 98 по 2005 год выпуска. То есть это такие кругленькие Suzuki Grand Vitara, туда же входит в эту категорию и автомобиль Suzuki Grand Vitara XL7, то есть удлиненная версия. Значит, проблема у вас может заключаться в следующем. То есть, например, вы утром садитесь в свой автомобиль. Обычно это даже случается в холодное время суток. Такая проблема проявляется или начинает себя проявлять. То есть вы садитесь в автомобиль, и когда вы на нем едете, постепенно начинаете замечать, что когда вы проезжаете, такие более-менее плавные кочки, которые заставляют автомобиль, грубо говоря, раскачиваться, когда вы едете, вы начинаете замечать, что что-то где-то снизу-то у вас поскрипывает. Потом эта проблема перерастает в более такую заметную проблему. Это когда вы начинаете поворачивать рулем и тоже слышите скрип. Этот скрип указывает на то, в первую очередь, что, скорее всего, у вас начинают выходить или уже вышли шаровые опоры передних рычагов. Давайте я вам наглядно продемонстрирую, как это все выглядит. Итак, это рычаг автомобиля Suzuki Grand Vitara, как я повторюсь еще раз, 98 по 2005 год выпуска. Значит, на вашем автомобиле рычаг этот установлен, если правильно смотреть, то вот в таком положении. То есть шаровая у нас, вот так вот выглядит шаровая этого рычага. И располагается, она прикручивается, грубо говоря, вниз. В данном случае это левый рычаг, на нем даже есть маркировка в виде буковки L. Соответственно, с этой стороны у нас находится ваше колесо вашего автомобиля. И шаровая этого рычага, соответственно, к шару прикручивается поворотный кулак. Объясняю наглядно. То есть у вас здесь установлено колесо. Когда вы едете, соответственно, колесо поворачиваете в ту или иную сторону, соответственно, здесь проворачивается шаровая опора и издает скрип. Давайте я вам еще более наглядно покажу, как это все хозяйство выглядит. Здесь у нас на новом рычаге это защитный кожух. А вот так вот выглядит сама шаровая, которая издает скрипы и неприятные звуки. В нормальном состоянии она тугая, то есть она достаточно тяжело крутится рукой. Значит, ситуация-то какая? На автомобилях Suzuki Grand Vitara на этих рычагах шаровые не сменные. Так что, если у вас захрустела вот эта вот деталька или вышла из строя, то придется полностью менять вот эту вот деталь в сборе. Вот такую вот железку нужно менять, казалось бы, из вот такой вот небольшой проблемки. Как показывает практика по работе с вашими автомобилями в нашей автомастерской Не в сервисе, то когда мы, соответственно, снимаем рычаг с вашего автомобиля, который скрипит, и вот так вот мы его трогаем, зачастую он еще и люфтит. То есть на машине этого не слышно, не видно, но вот здесь вот, там внутри шарик установлен, он еще и разбит. Поэтому вот такая вот ситуация. То есть, когда вы слышите дополнительные шумы, скрипы, то знаете, что проблема вот в этом агрегате. Так, что еще хотел бы дополнить. Когда у вас произойдет такая проблема, к сожалению, рано или поздно она произойдет, вечного ничего нет, машинки тем более уже как бы не новые, надо так сказать, то при замене вот этого узла вам понадобится по-хорошему в комплекте бы иметь или докупить сразу же стойки стабилизатора. Объясню почему. Стойки стабилизатора на этот автомобиль маленькие, выглядят следующим образом. В данном случае это Lynx.
нормально ходит. При этом, в принципе, стойки стабилизатора являются такой часто меняемой деталькой, расходником. Значит, почему вам нужно будет ее тоже прикупить? Потому что, когда вы меняете, соответственно, этот рычаг, вот сюда вот к этому месту прикручивается, соответственно, вот эта вот деталюшка. И очень часто болты, точнее гайки, которыми она прикручивается, выходят из строя, и когда вы ее откручиваете, то они слизываются или ломаются, что приводит в негодность вот эту вот детальку. И также на сервисе это может привести к тому, что как бы рычаг-то сняли, а прикрутить его назад вы не можете, потому что не хватает стойки стабилизатора. Приходится тратить время на то, чтобы заказать эту самую детальку для того, чтобы ваша машина, грубо говоря, съехала с подъемника. Вот, так что имейте это в виду. То есть захрустело, заскрипело, сразу покупаем рычаг и сразу покупаем стойки стабилизатора. Сейчас мы перейдем к автомобилям Suzuki Grand Vitara модельного ряда с 2005 по 2015 год и рассмотрим, какие там проблемы могут быть с теми же самыми рычагами. И покажу, в чем их отличие от Vitara предыдущего поколения, как в данном случае. Смотрим. Итак, давайте дальше мы рассмотрим, как выглядят у нас рычаги на эти самые автомобили, то есть следующего поколения. Значит, смотрите, передо мной два левых рычага. И как вы видите, конструктив у них абсолютно разный. Если рассматривать даже шаровые, как они выглядят, то здесь шаровые смотрят у нас вниз, а здесь шаровые у нас, соответственно, опоры смотрят вверх. Какие здесь проблемы могут вас встретить? Здесь на данных моделях шаровые не скрипят, то есть ни при поворотах руля, ни при том, как вы едете не по неровной дороге, соответственно, скрипы они не издают. Но шаровая здесь приходит в негодность именно тем, что она начинает стучать. То есть тут она не скрипит, здесь она стучит. То есть она разбалтывается, изнашивается до такой степени, что здесь она прям начинает люфтить. И когда вы едете, особенно не по плавным кочкам, а по неровным дорогам, точнее прям по жестким, грубо говоря, кочкам, где машины приходится стучать, колеса отрабатывает подвеска, вот, тогда вы слышите стук. Стуки эти в основном могут быть на расходниках, на таких как стойки стабилизатора. То есть это часто меняемые детали на автомобилях Suzuki Grand Vitara с 2005 по 2015 год выпуска. То есть стойки стабилизатора. Но если вы их меняли недавно, а стуки у вас при этом не закончились, то скорее всего у вас пришла негодность шаровой опоры. Что еще? Какая часто заменяемая деталь на этих рычагах? Очень часто на этих рычагах изнашиваются задние сайлентблоки передних рычагов. Соответственно, это передние рычаги, как мы видим. Значит, так как работа рычага сводится таким образом, то есть здесь у нас установлено колесо, которое, соответственно, когда вы крутите рулем, поворачивается в ту или иную сторону. Когда вы едете по кочкам, работа рычага у нас происходит следующим образом. Здесь вот этот сайлентблок, соответственно, закреплен болтом жестко в одну стационарную точку. И когда рычаг, соответственно, сработает, вверх-вниз, соответственно, работа сайлентблока это такая, что его постоянно туда-сюда манет, скажем так. И со временем начинается, соответственно, этот сайлентблок давать трещины. Или совсем он отваливается. Значит, вот в этих вот местах он разрывается, и рычаг, как бы это сказать-то, на дороге это проявляется таким образом, что машину вы потихоньку начинаете подруливать. То есть, несмотря на то, что, может быть, у вас выставлен нормальный сход-развал, все у вас хорошо с резиной, но вы замечаете, что машина приходится постоянно где-то как-то ловить на дороге и подруливать, это может быть как раз причина вот в этих вот сайлентблоках. Почему? Потому что, соответственно, рычаг вот здесь вот закреплен на двух точках, образно говоря, да, вот одна точка, вот вторая точка. Соответственно, когда вы крутите колесо в ту или иную сторону, рычаг вот по этой оси должен стоять ровно, да, и никуда не уходить. Соответственно, когда у вас сайлентблок вот этот вот рвется, то рычаг может играть в ту или иную сторону. Это еще одна причина, по которой вам стоило бы заехать в автомастерскую. Нам звонит клиент, но пока мы его скинем. Сейчас мы вам перезвоним, уважаемый наш клиент, подписчик.
Сейчас я закончу и перезвоним. Вот, эта проблема здесь на этих рычагах решается по задним сайлентблокам, то есть его можно выпрессовать и запрессовать новый. Соответственно, эти сайлентблоки есть. Сайлентблоки, как рычаги, так и сайлентблоки, как стойки стабилизатора, все детали у нас есть в наличии. Но в нашем магазине Suzuki Zap обращаемся к Анастасии, которая в данный момент меня, собственно говоря, и снимает. То есть мы выпрессовываем вот этот вот разорвавшийся сайлентблок и на его место запрессовываем новый. Значит, здесь проблема может заключаться в другом. Эти сайлентблоки, соответственно, в эти рычаги вечно перепрессовывать не получится, потому что то посадочное отверстие, в которое запрессовывается, собственно говоря, этот сайлентблок, ну, как бы оно, если туда-сюда постоянно, соответственно, запрессовывать новые сайлентблоки, то держаться они будут все хуже и хуже. И со временем придется менять, собственно говоря, этот рычаг. Это если решать проблему по этим сайлентблокам. Если решать проблему по шаровой, то так же, как и в первом случае, на этом рычаге шаровые опоры здесь несъемными сделали инженеры Suzuki. И если у вас разбилась, собственно говоря, шаровая опора, то так же, как и в первом случае, придется менять весь агрегат, весь узел в сборе. В нашей автомастерской мы периодически переделываем вот такие вот рычаги под съемные шаровые, ставим их сюда от Toyota Hilux. Вот, также отправляем в регионы. Но в связи с тем, что загрузка в автомастерской у нас такая нормальная, нам не всегда удается вовремя изготовить эти рычаги и отправить вам. Вот, поэтому можем предложить вам два варианта. Или сразу же заменить на новый рычаг, или подождать и переделать ваш рычаг под съемную шаровую. Вот, вроде как рассказал по проблемам, по рычагам, с которыми вы можете столкнуться, обозначил симптомы и решение данной проблемы. Да, могу добавить следующее, что вот как в первом случае, здесь также на этом рычаге есть сайлентблоки. Но, как показывает практика, даже у совсем там древних, грубо говоря, машин эти сайлентблоки ходят и ходят, проблем с ними нет. Поэтому как бы на складе эти сайлентблоки не держим, повторюсь, потому что проблем нет. Здесь также мы имеем два сайлентблока, один из них, соответственно, относительно часто меняется. И вот также установлен здесь маленький сайлентблок, который можно также поменять, он у нас также есть в наличии, но он изнашивается тоже крайне редко, поэтому это не совсем ликвидная, грубо говоря, деталька, но на складе она у нас также есть. Всякие, как говорится, случаи бывают. Ну что ж, надеюсь, ролик был информативен и полезен. Подписывайтесь на наш канал. Подписывайтесь на наши группы ВКонтакте. У нас, кстати, появилась новая группа ВКонтакте. Она так и называется Suzuki Zap. Это наша группа ВКонтакте, в которой мы будем, собственно говоря, выкладывать товары, которые у нас есть. Они будут дублироваться с нашим сайтом suzukizap.ru. Поэтому заходите, смотрите, что у нас есть в наличии. Обращаемся к Анастасии. Все контакты в описании. Все, всем пока, до новых встреч.